Италии играет человек, который придумал группу Фалингал, Женя Ветров. И за микрофоном стабильно пьяная зануда, то есть я пьяный. Всем нового дня! Сейчас на сцену будут враги. Прикиньте, им 19 лет, вы столько не жили, ребята. А им 19 лет, и они презентуют, кстати, мощнейшую программу, поэтому я предлагаю вам сейчас реально призадуматься. Так что всем огня, приятного вечера. Это был Falling Down, возможно, последний концерт, а возможно, мы уже много разговаривали. И как бы сказал Гоша Орехов, похоже, на вас фильм закончится.